Интересно, какая-то хрень, не понял, что произошло. Может быть, так и должно быть. Я вот сейчас вынул блок питания. И здесь что-то свистит. Вот слышно? Я не понимаю, почему. Что это такое? Вот. Никакого свиста нет. Сейчас выдергиваю блок питания. Может быть, это так и нужно? Типа... ведь здесь при включении автоматически режим выбирается. И может быть, если вставлен какой-то конкретный аккумулятор, это может быть там опасно. Поэтому такой звук издается за счет емкости аккумулятора, чтобы сигнализация, чтобы можно было услышать и вынуть. Понизился писк. Все равно пищит, продолжает. Вот уже не так. Все, перестал. Я вообще не понял. Если просто вот так засунуть, он уже не пищит. Ну, возможно, это предусмотрена защита какая-то, не знаю. Нужно будет смотреть.